С улыбкой говоришь, что я никто Без нации, без племени, без рода Что на планете нет страны такой И нет истории у моего народа Инициативная группа «Кипяток» является организаторами данного мероприятия. Сегодня вся Украина празднует День вышиванки, которая является всенародным символом. И все сегодня отличаются в элементы народной одежды, какие-то, которые содержат этнические фрагменты. Вот, к сожалению, свою вышиванку я отдала одному из членов инициативной группы. Вот. Но все равно это не помешало прийти для того, чтобы почувствовать единение, почувствовать единый дух. Моя земля любовью к странникам обильна Сам Бог меня родил на той земле Которая зовется Украина Что с болью поднимается с колен Люблю тебя, моя родная Украина благословенно, будь всегда богата и невинна, а на колени лишь пред Богом становись. Пришел сегодня на всю акцию, потому что это свято наше. И мы, как украинцы, должны отмечать такие Моя страна, народ свободный и великий, Отчизна запорожских казаков. Всех тех людей талантливых и сильных, Чей дух освободился от таков. История моей земли Путь многих войн Ведь воронья все больше год от года И сколько раз от рабства Отделял тебя лишь вольный дух Многострадального народа Люблю тебя, моя родная свободы Вольной птицей Рвется ввысь Благословенно Пусть всегда Богата Зрачной водой. Ты мне с улыбкой говоришь, что я никто без нации, без племени, без рода, что на планете нет страны такой и нет истории у моего народа. Дай Бог всім нам здоров'я і щастить всьому українському народу. Ми хотім, щоб кожен день був всіх дав живангельна, щоб всі були дружні, всі бачили настрій. Тут я народилась в чарівному краї. Не хочу летіти я в незнайомі далі. Далі ті не рідні, хоч і краєвидні. Люблю я Україну, ненько мою рідну, може, вам байдуже, так мені то ні. Раптом Україна їй сказала, ні, мила моя доня, пташечко моя, весною повертайся, чекати буду я. Ластівка слухняно полетіла в ті, теплі, незнайомі не чужі краї. А весною радісно повернулась нині, Щоб гніздечко звити в рідній батьківщині. Тошиняток вывела, песенку спевала. Дай доброе счастье, всем нам побожала.